Добрый вечер. Muy buenas noches. Очень рада и очень так волнительно для Me меня alegro проводить для вас mucho эту лекцию, de посвященную llevar a трехсотлетию cabo esta Всероссийского conferencia que университета. está Это consagrado такой очень достаточно al сложный aniversario de la Universidad международный Estatal de вопрос, San Petersburgo а, то, как y и какова роль con el океана tema del papel в, del océano в, в этом глобальном изменении en климата, которое сейчас el мы cambio наблюдаем, и как global нас del может спасти clima от избытка y cómo углекислого газа, puede который сейчас, salvarnos к сожалению, del exceso de наблюдается dióxido в de атмосфере carbono и que почему desgraciadamente сейчас ahora se климат observa меняется, почему мы говорим en о la том, что климат atmósfera. ¿Y qué изменяется. papel tiene aquí Меня el зовут carbono Полина modificado? Лобанова. Me llamo Polina Я Lobanova, ассистент soy candidata en доцента Ciencias y Федерального Geográficas y Московского profesora университета. asociada del И Departamento de 17 лет изучаю Oceanología океан de la Universidad Estatal de San в Petersburgo. университете Ya llevo более 25 10 años поколений. На практике investigando el и océano en руковожу nuestra деканом universidad y физической географии и también биофизики. dando Как lecciones a los журналист занимаюсь estudiantes en la океаном. universidad Вот. y Давайте también что soy касается jefe del океана, programa de всех океанов, maestría. я очень Tenemos рада solamente una hora para no рассказать про perder все, что tiempo. запланировано. И Vamos вопрос a первый. О comenzar. чем же мы с вами ¿De qué сегодня vamos a hablar будем hoy? говорить? Достаточно много пунктов нам нужно с вами Hay muchos обсудить. microtemas Вот. que Меня самое necesitamos интересное больше observar en всего este tema. тревожит Me это gusta más el formato de la взаимодействие conversación между viva cuando los студентами participantes и enseguida дискуссия, но, к hacen сожалению, preguntas, мы pero сейчас имеем desgraciadamente ahora no tenemos mucho tiempo, сейчас tenemos solamente una больше hora. половинки пары Es un poco участников más que una mitad нашего de la часа. lección en Но, la тем не менее, universidad, мы кратко pero de todos modos, bastante breve, vamos a посмотрим с вами на observar то, все-таки какую роль Мировой океан el оказывает papel в del климате. océano mundial en la vida de Далее, nuestro все planeta. наши дальнейшие темы. Углекислый газ Después, является одной из форм углерода, el dióxido de о carbono том вообще, какие es формы una de las углерода есть, fórmulas да, и что уже de делает carbono. некий мостик вот к этому слову видоизмененный. То есть углерод Y видоизменяющийся. aquí ya vamos a hablar de carbono Об alterado. углекислом газе стоит Después hablaremos de посмотреть carbono más в concreto, qué pasa con отношении el carbono en la температуры atmósfera увеличивается, но как именно, если там какая-то динамика, y мы si тоже hay будем с alguna вами dinámica en обсуждать. los cambios Дальше de la concentración del пункт carbono которого мы переходим en la как atmósfera. раз-таки как углекислый газ попадает Después, в океан. cómo И самое интересное, el что dióxido дальше de carbono происходит. entra en el Что же océano y qué творится? pasa А después. что дальше происходит? И почему это Y именно вот этот por процесс qué происходит este дальше proceso и que sigue помогает después спасать океан y por qué от este proceso углекислого газа. ayuda a Давайте salvarnos попробуем del поговорить exceso del о carbono. таких, может быть, сначала странных двух терминах. Это карбонатный и Y биологический насосы. Но это мы bombas все-таки дальше обсудим, biológicas прежде y всего. también Вы из лекции узнаете, uh, что океан может быть не только поглотителем otra углекислого газа, bomba но de также и своевременным solubilidad. источником. Estos dos И términos здесь nos тоже есть некоторые ayudarán a нюансы, entender mejor которые сейчас este активно tema. учеными изучаются. Y después Вот. За все приходится el платить. Мы secuestro знаем вот такую del фразу. dióxido de И carbono. Мировой океан не исключение. Он тоже Y платит. el océano Где-то mundial дорогое, paga где-то даже трагическое. algún precio За incluso trágico секвестрацию por el углерода. secuestro del Достаточно carbono. популярное слово Es сейчас una palabra есть bastante такое. de moda И por как ahora. система Мирового Y океана cómo el реагирует sistema del océano mundial иногда, reacciona а даже чаще всего no плохо, siempre на bien y más frecuentemente систематическую mal секвестрацию углекислого газа в al атмосфере. secuestro Ну и в заключение все-таки aumentando немножко про устойчивое en la развитие, которое atmósfera тоже у всех y después звучит. sobre el desarrollo Ну, давайте sostenible y все-таки поговорим decarbonización. больше, наверное, в таком естественно-научном уклоне, без
каких-то дополнительных Voy a hablar sin términos информаций económicos, относительно más того, чем я ah, владею, так как являюсь океанологом. como oceanóloga. Хорошо, давайте тогда переходим дальше. И Vamos a seguir здесь con вы nuestro видите, tema. скажем так, колонну Aquí воды. pueden ver la Да. columna, digamos, del agua Очень нравится мне эта desde la картина, потому что на profundidad самом деле она hacia la отражает superficie. некую Me такую gusta структуру mucho esta океана. imagen porque Нам refleja кажется, la estructura del это вот océano, океан, а он на самом porque деле en realidad el совсем océano меньше, да? se И puede decir que здесь no мы está можем с вами посмотреть investigado масштаб porque no здания. entendemos Средняя estos глубина океана tamaños где-то increíbles 3700 метров. del océano. Tiene la Большой. profundidad media Поверхностный слой, 3.000, perdón, который 700 metros освещен солнцем, y solamente la superficie de освещен 200 metros que está приблизительно con el sol. где-то куб, да, метр на метр. Si Если imaginamos говорить по metro al трансмиссивности metro, света, 1 el agua сантиметр solo освещенный слой el света сантиметров centímetro de больше, esto чем здание va космической станции. a Очень existir con el большая до sol сих пор, y да, неизвестная. todo lo Вот demás этот вот no está пространство iluminado con el света, да, sol. конечно, нам Y помогает в том плане, esta что superficie que está мы iluminada знаем, con что el есть, sol да, nos некий озоновый слой. ayuda mucho a И investigar el озоновый océano. слой нам океан отдает эту энергию тепла. Поверхностный слой La также является superficie еще también источником es lo que кислорода, nos da el потому что oxígeno есть a la фотосинтеза, atmósfera. зеленые растения, ну, вообще, в принципе, растения, автотрофные организмы, они выделяют Las кислород, plantas который мы дышим. nos Но da при el этом oxígeno que кислород на самом деле respiramos, впервые появился pero не el на поверхности, а в oxígeno por океане. primera vez apareció no en la Tierra, Естественно, sino en el océano. океан наполнился сначала Antes de кислородом, todo, el кислород oxígeno выбрасывается из океана, llenó al кислород в océano y форме solo гидрогена, después el oxígeno и salió a la Tierra. потом, когда этот Antes de гидроген todo a стал las плавиться, этот montañas. кислород попал в Solo атмосферу, después a la появился озоновый atmósfera se слой, и formó тогда la вода capa возникла жизнь. con el То есть oxígeno y después источником apareció la vida en la источником Tierra. кислорода остается океан. O sea, la fuente Кислорода такой вот primaria del концентрации oxígeno все-таки es el растения, océano. это Aquí микроорганизмы, podemos которые ver не всегда micro видны, ну, как бы человеческим взглядом, только под микроскопом. Они очень плотно заселяют поверхностный слой, и поверхностный слой plantas практически del прозрачный. océano Может быть, где-то видели, а у вас даже в Средиземном en el море mar Mediterráneo зеленая изумрудная вода, hay el agua verde потому что свет отражается от этих вот мелких частичек фитопланктона, мы его называем, de да, moléculas de фитопланктон, fitoplanctones, который se обращается на refleja свет la и в luz процессе фотосинтеза выделяет потом y кислород. después Мы da говорим el про фотосинтез, oxígeno. потому что он нам очень важен и Y при este определении proceso es muy изменения importante desde el климатического punto de vista состояния. del cambio Океан de формирует климат нашей планеты, ah, это всем известный факт. carbono. Благодаря Gracias a la влагоизмещению. Как это transferencia del происходит? calor y de Вот humedad, здесь на слайде вы видите ah, такой как ремень, aquí en la сейчас так pantalla называемый, pueden ver la línea, конвейер, да, pueden воздушный ver el конвейер. movimiento del agua Как на y el поверхности agua показываем стрелочкой. se mueve Синяя tanto en la стрелочка. superficie И от этого зависит como весь en la микроклимат. Ну, соответственно, profundidad. вода все время перемешивается. Todo el agua se Поверхностные mezcla, воды la опускаются глубину, superficie, las ниже. aguas del Поверхностные superficie воды нагреваются вместе vienen с a la с profundidad, desde центральной la частью profundidad vienen a la Мезосферы, superficie, да, и потом desde они las latitudes del norte hacia las latitudes del sur al рассеивают на norte, севере. И etc. несмотря на то, Por что мы ejemplo, en la находимся ciudad очень Murmansk, близко que к está этому cerca al событию, norte это polo, один из городов, порт в нем никогда el не puerto de замерзает, потому Murmansk, что он esta очень ciudad de Rusia, теплое, nunca такое периодическое ah, атлантическое течение, и оно здесь прогревает está воды, frío. соответственно, они не замерзают. А так бы там вообще все Gracias замерзло бы. a este Там была бы movimiento, esta какая-то зима. circulación Потому de что от
los aguas. всего океана. Именно поэтому это одна из причин, почему там так очень холодно. Вот. Но, тем не менее, получается, как бы существуют потоки вниз, O да, sea, и hay flujos океан hacia очень arriba, хорошо hacia изолирует. abajo y todas las aguas en el Естественно, océano se mezclan. к этому рисунку мы еще тоже с вами вернемся, он нам тоже будет Esta важен imagen es в muy контексте importante en el глобальной повестки, contexto глобальной de la угрозы agenda переизбытка. climática de Итак, что же carbono. такое ¿Qué es eso el carbono? углерод? Так, перескочили. Это Es un химический элемент, elemento químico обозначающий que tiene en la tabla la 6 у letra него C. атомный номер или зарядное число, и 12 6 свойственная es масса. su número И atómico является биогеновым y su элементом masa абсолютно atómica es биогенным. 12. Это такие микроэлементы, которые Es используются un elemento животными для biogénico, o жизни, sea que se живыми usa por организмами. los seres vivos para la vida. Клетки с помощью них Gracias a estos elementos biogénicos están formándose las moléculas, las células, etc. Y hay la relación de Redfield que dice que la proporción de la concentración de los elementos en el agua pueden cambiar, pero siempre una molécula de fósforo tiene 16 moléculas aproximadamente, 16 moléculas de nitrógeno y Для пресной воды будет другое соотношение, поэтому una cantidad exacta de moléculas de dióxido de carbono. Y el carbono tiene 4 modificaciones. Una forma construida es antes de todo metano, es el gas. También una forma oxidada del carbono, eso es el dióxido de carbono. Y sus diferentes modificaciones que pasan entre todas y en el océano también. Hidrocarburo, etc. También el carbono puede existir en el estado neutral, carbón, grafito, diamante, carbono en la corteza y manto terrestres y también en una forma de compuestos orgánicos complejos se concentra en la biosfera, el suelo y el océano. O sea, tiene muchos componentes, muchas moléculas. Si ven aquí, las esferas donde se encuentra el carbono se encuentran en la biosfera. O sea, nuestra biosfera consiste en compuestos orgánicos complejos y hay una relación muy fuerte entre compuestos orgánicos, oxidados y también entre una forma oxidada del carbono. Y el metano como el gas es bastante peligro, pero no es sostenible en la atmósfera. Se descompone muy rápidamente, se descompone en el dióxido de carbono y el agua. El dióxido de carbono. Если вы посмотрите на состав воздуха, да, то вы увидите, что на самом деле El это aire. школьная программа, но многие просто забывают об этом, потому что не пользуются в повседневной жизни, в своей профессиональной деятельности
Но на самом деле у нас азотистая атмосфера, у нас в составе воздуха больше En всего el aire, на следующем la месте идет mayor углекислый parte кислород, да, tiene который el входит в атмосферу. nitrógeno. У нас даже с вами не O кислорода sea, столько, no tenemos сколько азота. atmósfera de Вот. oxígeno, Но sino de углекислый газ, если вы nitrógeno. посмотрите, когда создавался этот слайд, это было Y 0,3%, aquí se это puede ver que 280 el тысяч, да, dióxido de а сейчас carbono уже tiene 0,4. То есть у нас solamente углекислого газа растет, 4 синтетический углекислый. centésimas en la То есть мы, atmósfera. вот эти все газы, которые Este es el находятся в por более, ciento ну, de менее dióxido de атмосферные, мы называем carbono. такими следовыми трейс газы, следовые газы, их очень мало, но посмотрите, концентрация в среднем углекислого газа это вот 280-400 Gases de ppm. traza es su 200 nombre. ppm это вообще, в принципе, миллионная доля. То есть если мы возьмем с Y вами si килограмм воздуха, ponemos el kilo то del на этот aire, газ придется всего лишь 0,3 el девять dióxido грамма этого килограмма. То есть это tendrá ничтожно solamente маленькое tres количество углекислого décimas, газа. cuatro décimas И de тем не kilo. менее, какое Pero de огромное todos modos, qué влияние на efecto enorme, жизнь нашей digamos, планеты и в том числе на наше tiene si существование. hablamos de la vida de nuestro planeta, de nuestra vida. Из килограмма, а мы Si страдаем solamente проблемами 3-4 загрязнения природы, décimas нам приходится как-то y de справляться todos modos nuestro planeta Вот. sufre. Но если мы с вами посмотрим на историческую, Pero историческую si vemos qué сводку, pasó en la historia, то мы с вами увидим, что вот здесь вот получается неоген, четвертичный период, да, что мы на самом деле сейчас podemos находимся ver на que пике ahora estamos en el periodo концентрации mínimo de la углекислого concentración газа del в dióxido de атмосфере carbono в en la историческом процессе, atmósfera, потому что если мы посмотрим, были porque очень también длительные el концентрации planeta углекислого tuvo газа, y когда как бы otros никогда periodos не было que жизни и животных. el dióxido de Вот. carbono tuvo Действительно, concentración углекислого газа в mayor атмосфере у нас en гораздо comparación меньше, con да, la потому что época не de только hoy. углекислый газ добавляет нам в атмосферу, но еще и природные. А природные это какие у нас? Это у нас Y вулканы, dióxidos de которые carbono naturales, генерируются por когда ejemplo, происходит антиоксидация, erupciones когда загрязнение, да, volcánicos, когда очень сухая погода, леса тоже могут загрязнять атмосферу, también вымирание лесов, quema de los дыхание, árboles, загрязнение среды la дыхания, respiración de все seres они очень vivos, загрязняют, включая фитопланктон. Все они тоже también son загрязняют fuentes del dióxido de и, конечно carbono. же, вот разложение, вытяжение También органических fermentación, компонентов descomposición очень de много взаимосвязано compuestos взаимодействует, orgánicos complejos, выделяют углекислого газа в среду. Конечно же, это где-то не сравнится pero no с se puede природными comparar con вот, но тем не las менее нужно иметь в fábricas виду, что que природные emiten источники углекислого газа el очень dióxido de много. carbono, Если мы pero посмотрим también на podemos США, decir да, que hay muchas otras миллионы лет fuentes назад вообще naturales de dióxido de концентрации carbono. углекислого газа в воде были абсолютно разными. Вот. Так что мы сейчас с вами где-то Por находимся eso в se puede decir que похожей ahora ситуации. estamos no en la situación tan Если мы mala. немножко как бы зумнем, да, немножко увеличим, приблизимся к нашему времени, мы увидим с вами, что последние 800 тысяч лет тоже Últimas интересная динамика, то углекислого газа много, то мало, то очень мало, 800.000 какая-то она años была. Да, но мы с вами видим, что никто ни ah, разу не превышал 300 nunca ppm. Не только superó el вот dióxido de сейчас во carbono время 19 300 века partes концентрация углекислого газа в por атмосфере millón. с развитием Pero современной últimamente, con el промышленности, desarrollo de la индустриализации, revolución начала очень tecnogénica, сильно увеличиваться. И вот la это concentración увеличение, оно comenzó a показывает, да, разница, она aumentar. градируется с другими. И здесь уже непосредственно влияние, свою как бы лепту Y вносит aquí наш ya podemos hablar de ученый. la influencia de una persona. El siglo XX. 20 век. Наблюдение в En 1958 1958, году американский исследователь Charles David Killing, Дэвид el Киллинг investigador начал вести estadounidense, наблюдение
observó la concentración de dióxido de carbono en su observatorio Mauna Loa. Sigue sigue funcionando hacia hoy en día. Y es la curva, la escala durante últimos 60 años, desde 2015, la concentración no supera 400 partes por millón. Cada año hay olas de aumento, etcétera, pero estas etapas del aumento de la concentración está conectado con la vegetación de las plantas. Los datos de junio de 2024, en agosto podremos ver los datos de julio de 2024. Por ahora, los datos más modernos son de junio de 2024. 26,91 centésimas de partes por millón. Por ahora son las observaciones de la concentración. En este sitio se puede ver los cambios de la concentración de dióxido de carbono. Ahora vamos a hablar por fin del océano. ¿Qué papel tiene en la absorción de dióxido de carbono? $40.000 millones de toneladas de dióxido de carbono de las emisiones es a causa del funcionamiento de las fábricas, pero menos que una mitad queda en la atmósfera. No todo esta cantidad queda en la atmósfera. Por eso hubiéramos tenido condiciones peores en el planeta. La absorción del dióxido de carbono y almacenamiento dentro es el ecosistema de la Tierra y el ecosistema del océano. 25% de todo el dióxido de carbono antropogénico se absorbe por el océano. Si vemos la imagen, 10 contra 13.000 millones de toneladas se absorbe por el océano en comparación de lo que absorbe nuestra Tierra. Si vemos el almacenamiento del dióxido de carbono en diferentes ecosistemas,
que один bosques нам в tropicales, школе рассказывали, что это самые que важные nos decían en la биомы escuela que son pulmones de nuestro planeta, sí, Да, но есть и другие los экосистемы, ecosistemas, которые вот по количеству перевода углерода que в según el кислород secuestro отличаются. Одно del дело ты carbono сфокусирован на экосистеме, а другое дело ты провел учебу que, тогда, и где-то там dejan оставался. И entre вот этот вот sí, сторож харбор, almacenan, например, por ejemplo, большинство en современных los экосистем, ну, bosques гораздо больше, чем классических de вечно зеленых экваториальных. А если мы с вами посмотрим на такие экосистемы, это, en los например, bosques de latitudes moderadas, это ah, заросли водорослей, este часто efecto, bueno, встречаются para в el ряд planeta es экзотических mejor que биомов, en los bosques стоят tropicales. Se puede decir que природно son más самораскачивающиеся pulmones de водоросли, nuestro эти planeta заросли, que los bosques потом tropicales. затапливаемые периодическими приливами и отливами соляные марши, их еще называют. Посмотрите, еще больше. Y también es Мангровые леса, importante их еще hablar больше. То de есть вот эта вот ecosistemas способность экосистем marino-costeros, manglares, замечать pastos marinos y и marismas que, секвестрировать que неизбежность son загрязнения capaces выполнены больше, чем у de населения. Да, то есть вот это вот, secuestrar ну, как бы, возможно, el есть такая dióxido de информация, потому что carbono все привыкли, mucho что mejor какие-то растения que должны los быть. Нет, bosques. ничего подобного. Как бы, да, мы ни в коем случае Claro que no disminuimos la importancia de los bosques en esta historia de secuestrar el carbono, pero вот эти вот ecosistemas экосистемы, marino-costeros они son muy находятся importantes. в Estos нестабильном ecosistemas регионе углерод. Это те, se llaman возникли они не так давно. carbono В azul. 2021 году в Este Швейцарии término apareció en комиссия, 2021. межправительственная группа экспертов по изменению климата, предложила Este término fue инструмент propuesto por el Grupo определять Intergubernamental de Expertos sobre el Cambio водные Climático потоки y где dicen que el сегодня carbono в морских azul системах, es которые являются el carbono de естественными. origen biológico que es Итак, capturado en la на самом biomasa y деле en el мы suelo должны por смотреть и понимать, ecosistemas что бывает и marino-costeros. голубой углерод, потому что он тоже Y двоякратный. podemos ver Мы с вами que видим, что el есть carbono azul углерод marino costero, водоросли, соляные марши, мангровые леса. Это всего лишь solamente 10% всего 10% Мирового океана. de Где-то dióxido de carbono en el 90% océano y они приходятся на todo поверхность el океана. resto, Это среды, 90%, то есть это está средиземные районы. dentro del océano. Или где-то глубины 200 метров, это океан. 200 metros es Да, такая тонкая каемка вокруг всех marino средиземных, costero. а дальше у нас идет глубина. Вот этот вот Y esto se llama слой carbono идет azul через, profundo. видите, такой, знаете, как снег. Вы еще, в данном случае, вот это вот некие такие структуры плавающие, они La называются nieve морской, marina, морской снег. esas Вот estructuras давайте que сегодня поговорим с вами о том, как это возможно. están dentro del Вот есть océano. вот этот вот глубоководный углерод, который на самом деле Eso es la половина mayoría всего голубого углерода. del Естественно, carbono мы azul, посмотрите, 90% que está если dentro визуальную del диаграмму, то видите вот эти océano. вот еще более длинные зеленые Y en el ecosistema marino costero solamente 10%. как все-таки углерод ¿Cómo попадает el в океан? carbono entra en el océano? Океан Y cómo это el dióxido de прекрасный carbono запас, целый se запас hace la углерода, nieve который может marina. стать и морским снегом. Aquí comienza esta Здесь идет transformación трансформация в de виде carbono. изменения углерода. Давайте разберемся. Несмотря на то, что на слайде будет A происходить pesar de que en la pantalla hay fórmulas, no tienen ningún peligro para nosotros, no muerdan. углекислый газ, El если dióxido de растворяется в воде, carbono se если растворяется, disuelve en el цепная agua, реакция. То есть углекислый газ плюс вода, o sea, el dióxido de растворяйтесь, carbono más у agua. нас сразу же с вами образуется очень нестабильная Ácido de углекислая carbono кислота.
H2CO3 кислота, несмотря на то, что se очень нестабильная, она может диссоциироваться, forma, то есть распадаться на отдельные части. después Карбонат распадается на se ионы. descompone en Где partes распадается? diferentes Здесь вот на ион гидрокарбоната и на ион en водорода. iones. И если мы с вами будем Y рассматривать si vamos разные a ver формации todo углерода, el carbono no минус половина orgánico вот этого en неорганического будет приходиться как раз el на océano, гидрокарбонат. menos И que какой процент этого 1%, процентов es приходится el на mismo gas que органику todavía no se синтетическую disuelve для y углекислого ácido de гидрокарбона carbono синтетического. que no И остальное у нас будет приходиться на descompone органику. todavía. Вот эта вот вся система, совокупность вот этих вот элементов и Y видов todo este органических разновидностей conjunto называется карбонатной es el системой. sistema de Действительно, как карбонатный carbonatos насос. То есть некая карбонатная y система, por eso se которая llama усваивает, усваивает bomba весь de CO2 solubilidad. из атмосферы и Se переводит его в немножко toma другую, но все el еще carbono de la неорганическую atmósfera форму. y lo transmite en una forma no orgánica. Карбонат, Carbonato, карбонат uniéndose con la распадается molécula с de молекулой calcio, кальция, forma формирует un очень sal сложно que растворимую se соль. disuelve muy difícil. Возможно, слышали, знаете о том, что De carbonato de растения строят calcio свои construyen свои sus домики очень huesos, осторожно, которые sus долго не заселяют мировой океан, да, casas, как кораллы, construyen различные corales, моллюски, в том числе съедобные и несъедобные, виды zooplantones, растения, виды зоопланктона, zooplancton да, diferente, от микро, которые под микроскопом de незаметны, pequeños до hasta больших, видны grandes. прям глазом, особенно в тропических морях очень много, такие красивые. Todos И все construyen свои sus карбонаты babas кальция de carbonato de распыляют. То calcio. есть, с одной стороны, O получается sea, вот этот углекислый el газ, dióxido de связанный с водой, carbono с другой entrando стороны, en el способность agua al transformar карбонатов hacia carbonatos da взаимодействовать la posibilidad al с a los organismos Кроме того, existir. еще есть такой También hay una очень especie muy интересный interesante de развод fitoplancton ам, que también тоже который construye связан sus с babas нашим del carbonato de синтезом calcio. карбоната кальция. Se llaman Это Хаксли называют cocolitofóridos их. Вот представитель такой достаточно известный Мильяне Хаксли. Здесь вы видите со спутника, видно прям ее распространение, такой вот зеленого tiene цвета. Именно el такой очень color сильно verde дает как раз-таки то, что в y структуре вот claro. этих вот чешуек карбоната кальция. Esta Вот. calcificación de И los ситуация, да, microorganismos микроорганизмов, es это очень un сложная caso particular система de микроорганизмы, очень сложные biomineralización микроэлементы, del некоторые uso de los способны elementos no очень-очень orgánicos para интересные vivir. штуки строить. Вот, а, Resulta получается таким que образом, el что carbono no orgánico организмы entra могут en un ser vivo, en un cuerpo созидать vivo, y организмы, которые entonces se становятся hace органическими. orgánico. И здесь Y aquí получается, resulta que вот estos эти вот organismos, микроорганизмы или организмы, кораллы, que, моллюски и все прочие, кто строит, моллюски, кто строит у нас que систему estos карбонатов, да, organismos они отмирают, ah, диссоциируют mueren, se и marchitan y формируют новые forman los осадки. И получается restos. уже из O газа sea, делают este поверхность carbono твердую. ah, И на дне океана таким образом queda en la profundidad один из видов моллюсков, gracias a estos карбонатов. cuerpos А de los 42% moluscos que частей mueren, Мирового океана состоят из карбоната кальция. И 65% илов, а илы de у нас los почти mejillones 40% diferentes, Мирового океана, etc. они тоже состоят из карбоната кальция. То есть достаточно большие Y количества estos карбоната se кальция, llaman который помогает, который когда-то был у нас в атмосфере. precipitaciones Это первый de волшебный carbono, de карбонатный carbonatos, слой. И y следующий también волшебный слой tenemos la pompa биологический. biológica o bomba Кстати, biológica. карбонатный насос тоже можно отнести к биологическому насосу, как бы так подвид, да, одна из
Se llama biológica porque la biosfera está involucrada en el proceso de transformación del dióxido de carbono. Aquí recordamos de la fotosíntesis. En realidad, la exerción del oxígeno en el proceso de la fotosíntesis es el efecto secundario. El efecto principal es la síntesis de compuestos orgánicos. En todas las moléculas de las plantas están las uniones orgánicas y por eso por eso están formándose compuestos orgánicos. Antes de todo, fitoplancton, a diferencia de los otros organismos, pueden respirar por sí mismos. Esta especie coccolithophoridо. Antes de todo, en las moléculas de fitoplancton y plantas se está formándose la glucosa y después en el proceso de la respiración se une al cuerpo diferentes otros elementos y está formándose fitomasa. En el fitoplancton se desarrolla zooplancton, después peces, después animales más grandes que pueden aumentar zooplancton también. Y resulta que en la base de esta pirámide están plantas marinas. Y para que todo esto empiece, el fitoplancton necesita solamente la luz y microelementos. Y siempre tienen acceso a esto. O sea, carbono está involucrado en la ecosfera del océano. Y esta sustancia orgánica es 95%, o sea, se produce esta cantidad en el mismo océano. Después estos organismos también mueren, también comienzan a bajar en los niveles de profundidad. También se descomponen en bacterias y en los niveles de profundidad también están formándose estos restos orgánicos y gracias a estos orgánicos en la profundidad de más 300, 200 metros el almacenamiento principal, 38.000 millones de toneladas de carbono, está allá en la oscuridad completa y investigaciones allá muy difícil
llevarlas a cabo a causa de la oscuridad y de la presión, Если tensión. продолжать разлагать органические соединения, у нас так или иначе все равно будет O sea, de todos modos, el происходить dióxido de carbono va a выделение pasar en una а, forma no orgánica, va a quedar en el agua до тех пор, hasta que algo пока no suba не esta поднимется agua воду наверх. Вот. en la Мы с вами superficie. уже говорили в начале лекции о глубоководных Y como водоемах. ya acabamos de hablar que las aguas Конечно, эти mezclan, поднятия, они имеют место быть. que las aguas de la profundidad Широты выделяются suele- когда-то вот этой suelen поверхностной subir слои, la потом superficie. начинается много O por наполняться eso, como теплым consecuencia, газом, este постепенно начинает carbono подниматься que наверх, está ya en la и оттуда profundidad, источники que hace выделяются mucho tiempo разные. bajó Вот. И en la profundidad, сейчас ya мы puede попытаемся увидеть то, encontrarse en la что океане superficie. мы с вами увидим Podemos ver que no действительно siempre не el всегда océano es океанограничен. el Поглотителем мы увидим с вами вот эти вот absorbe оранжевые области, en оранжевые las области, zonas которые говорят о том, что amarillas, поток глубоководных naranjas, газов на самом деле из океана происходит. donde Ну, например, el на carbono тропические широты, que которые del вы, océano a la если обратите atmósfera. внимание, приглядитесь, да, к карте, вы увидите на самом деле, что Hay leyes de zonas. сезональная закономерность, да, тропических Hay горячих точек latitudes que больше tienen el agua всего. más caliente И больше всего y ellos son las fuentes del dióxido de carbono, perdón, de carbono северные ah, que полюса, da el carbono a la atmósfera. испаримость углекислого газа, как любого газа, в первую очередь Aguas más повышается. calientes, Более теплые воды хуже растворяется el углекислый газ, более холодные dióxido de carbono растворяется хорошо и, eh, соответственно, быстрее peor. поступает в воду. И сейчас в контексте глобального потепления, конечно, это тоже такой момент Peor не se очень disuelve y приятный. en las aguas В más более теплой воде, даже в умеренных широтах, frías вот эта вот зона mejor se газов, disuelve. она начинает расширяться по направлению к полюсам. Y Если si мы с вами vemos la imagen посмотрим siguiente, следующую картинку, мы с вами que увидим últimamente, то, что действительно за последние 60 лет durante los поток, últimos 60 años, поток в el океан все больше и больше начинает у нас поглощать углекислого газа. océano А в данном случае это связано с тем, что его концентрация увеличивается в атмосфере. absorbe más y más dióxido de Что carbono, океане por все eso сильнее el océano tiene más замерзают. Есть dificultades, исследования, digamos, которые tiene más проведены carga. En el principio del siglo в начале XXI 21 fueron века llevados a исследования cabo las очень investigaciones популярны. Сейчас que очень интересный cualquier факт, что ecosistema, любая экосистема на самом деле según la ley по закону del factor limitado, лимитирующего фактора, да, закон ограничивающего la ley фактора del mínimo, Липиха, cualquier изменения, ecosistema она у нас рано или поздно сталкивается с насыщением. То есть какой-то фактор начнет просто ограничивать enfrenta развитие процесса. a abundancia, В любом случае это произойдет в enfrenta любой a экосистеме. saturación. Но это также вот у вас Y в por карантине, да, eso вы сидите siempre hay un практически каждый день factor дома, вы de можете работать limitación бесконечно. И ваша продуктивность que очень высокая, вы можете limita бегать, algunos работать, procesos y но su случается, что вы desarrollo. утомитесь, и у вас вообще не будет уже сил даже шевелить пальцами. Так и здесь. Здесь вот на оси Y представлена Aquí en el eje концентрация Y на podemos оси ver X представлена концентрация углекислого газа. И три вида фитопланктона. Разные фитопланктоны, которые y усваивают gracias углекислый a eje газ Y y и X при podemos ver одинаковом que уровне они все выходят на насыщение. То есть чем больше cuanto углекислого газа будет más выдохнуто, да, dióxido de мы упремся в том, что carbono фитопланктон не сможет entra его en удовлетворить.
el océano, ya el fitoplancton no va a absorber ну, будут меняться виды, да, вот este какой-то fitoplancton. саркостатум серенький, который быстрее всех уходит на растощение, он, скорее всего, перестанет Y существовать. por eso hay cambio de las especies. Виды к углекислому газу. Вот опять же наше Эмильяне Хаксли, да, вот посмотрите, это серая такая пунктир. En el lugar Что я de хочу otras показать, это вот especies vienen las especies que график изменения absorben más rápido углекислого газа. То есть мы видим, что она долго-долго не выходит на el растущение. dióxido de У нас carbono. ресурс достаточно большой по сравнению с другими двумя на этой картинке. Мы потихонечку с вами перебираемся к теме El precio цены, que paga el océano mundial por salvarnos. Por un lado, hace lo útil para él mismo también, как венец трофической цепи, зависимо от углекислого газа, который поступил в воду, да, потому что вовлекается como ya фотосинтез, acabamos de decir, fitoplancton, zooplancton, y nosotros estamos por arriba de esta pirámide y países marinos como España, los mariscos es la cultura muy importante en España, pienso yo. Y vamos a hablar del precio que paga el océano. Не так много слайдов у меня осталось. Este término acidificación. Тоже на слуху, acidification. Для этого нам нужно вспомнить, что такое pH. Да? Pondus hydrogeni, вес углерода, зависит от El peso del carbono depende в воде или там в каком-то другом de los iones, больше у нас с вами ионов водорода свободных, iones de hidrógeno. Величина pH у нас ниже. Если мы посмотрим сюда на Si мы видим, что чем ниже, menos hidrógeno, entonces más ácida es el agua. Si más iones de hidrógeno libres, menos ácida es el agua. 7 es neutral. Нейтральная это семерка. Меняется Y у нас, и 7 это нейтрально. И вот consideran que las condiciones normales pH Мирового океана, она у нас практически остается всегда, ну, как сказать, нет резких скачков, нет резких градиентов, она такая буферная система. 7, 8, 8 y 2 es el ambiente que se llama. И что у нас происходит в нормальных условиях? Да? Это мы возвращаемся опять к той теме, вот этой карбонатной помпе, к всем вот этим химическим реакциям. Я думаю, что уже они все вам понятны сейчас. То есть вот у нас нормальный уровень углекислого газа в атмосфере, он спокойно себе растворяется в воде, образуется угольная кислота, она диссоциирует, выделяется свободный ион водорода, да, здесь мы смотрим на pH, соответственно, как-то pH меняется, но ионов водорода достаточно для того, чтобы карбонат спокойно соединялся с кальцием, формировался. Si en el agua hay pH normal, si este nivel de pH es normal, entonces todos los organismos sienten bien. Y si pH aumenta, entonces más iones de hidrógeno libres en el agua. Entonces hidrocarburo y por eso menos
factores para formación de Вот этой низкой границы очень carbonatos много. de calcio. Ph. И вот наши O sea, estos organismos que dependen, de cuya vida depende de la calcificación, van a sufrir. Es здесь el ejemplo de experimento, es el эксперимента провели над водителем microorganismo моллюск. Вот эта вот бабочка, которую вначале я вам показывала. en Здесь 45 días. эксперимент, посмотрите, Su casa, su происходит. casita casi Ее домик. se eliminando, Представляете? Что se происходит с elimina. кораллами? Вот, например, коралловые рифы, да, вот в Карибском Al море, lado de возле Флориды, Florida Хэррисфорд риф, наблюдают hay за ним уже достаточно долго. Здесь вот corales 1976 год. Вы видите плантации кораллов, y красивые зеленые. 1976 y ya en la segunda imagen Голый 2016. песок, какие-то, Desgraciadamente, к сожалению, кораллов corales, уменьшается. arrecifes de coral Экосистемы тропических широт, están desapareciéndose. которые очень Desgraciadamente, по своей природе, очень está многообразны. en peor y peor condiciones. Все хуже и хуже. Но биохимические реакции организмов, всех организмов в воде, Las reacciones bioquímicas en los organismos también sufren потому что водород, да, он porque является структурным el элементом hidrógeno es muy importante para la vida de muchos seres vivos И если мы с вами здесь y todos los procesos son reversibles. необратимые, да, Y помним, si concentración de hidrógeno más, водорода, entonces estas reacciones reversibles también увеличиваться aumentan продукции. y Соответственно, organismo vivo va a sufrir. вот. Todos estos procesos Это достаточно localmente, процессы, они не pero de глобально, todos modos, локально, точечно. estos casos son más Чем frecuentes, больше этих кейсов, más y más frecuentes, тем больше мы observamos más y más. с вами наблюдаем. Буквально еще Volviendo al papel global del océano mundial, ¿qué es lo que pasa ahora en el momento de calefacción global? La circulación termogalino, que pueden ver en la pantalla, donde las aguas están moviéndose por todo el océano, bajándose y subiéndose, comienza a cambiar también. Las aguas de la profundidad están formándose en el área de Groenlandia y en la Antártida. Son las fuentes principales, son dos fuentes principales de las aguas de la profundidad. Esta circulación se compone de dos partes. El agua está subiéndose y está en las latitudes más del norte. Y la segunda parte, que esta agua que viene de Ártica, en algún momento sube en Antártida. Y por eso podemos ver que el hielo de Antártica que se observa el derretimiento de este hielo y más agua que tiene mucho dióxido de carbono comienza a bajar más y el agua que hace mucho tiempo se formó en la superficie de Ártica al lado de la Groenlandia que tiene muchos carbonos
al revés sube. изменениям. Она Esta наоборот parte снизит superficie está desarrollándose y Кстати, достаточно много que исследований прошлого года los показывают científicos утверждение, están что преocupándose. пестициды в ближайшем будущем могут просто-напросто стать нам дополнительным источником углерода и углекислого газа в атмосфере. То есть вот это тоже может произойти. Que Ну, por смотрите, ahora что сейчас hacemos человек делает. para controlar todos estos procesos. Desde Процессы. 2021 a 2030 es la década de las ciencias del océano В интересах устойчивого развития. para el desarrollo sostenible. ООН, ЮНЕСКО. Uno de los lemas, Один из лозунгов этой la программы ciencia que на уровне necesitamos para el océano que цели queremos. для океана, который мы хотим. То есть в Sea ближайшие, próximas осталось уже не так 6-7 много, años 6-7 nos лет, queda и уже para esta сработано década. сделано много для того, чтобы Atraen mucha обеспечить atención наше a la климатическое ciencia благополучие del океана, océano para atraer a los больше especialistas океан porque специалистов, tienen естественно, 7 fines importantes para la década y la segunda успех в y развитии el индикаторов segundo fin es venir hacia ecosistemas sanos, то есть морским ecosistemas que обитающим dirigimos, que системам, construimos, que необходимо salvamos, que protegemos. это существует как минимум два или Uh, десятилетних вызова. Это guardar защищать сложные ecosistemas экосистемы y биоразнообразия, también а также, uh, скажем так, раскрыть abrir estas решения, decisiones основанные на que nos исследованиях. ayudan en esta ruta del cambio climático. Это всемирная программа, созданная на Este, разных языках, mm, на la языке década del océano английском, se молодежи, escribe en inglés. Por благословенная favor, программа, очень много разных программ muy bienvenidos, различных. bienvenidas en Вот este расскажу sitio. немножко Lo о que pasa en России. Rusia desde Россия 2021 hay el programa федеральная программа, Territorios de Carbono, чтобы que понимать hay свои territorios социальные con системы для ecosistemas достижения unicales целей, которые para la связаны с социальной realización помощью de las medidas de control de los это gases отдельная climáticos тема. con la Сейчас participación de las universidades y принципе organizaciones científicas. Más y más estudiantes de, de las universidades de las regiones diferentes de Rusia están involucrándose en estos problemas del océano, del mar, понимание, мониторинг, para обеспечение aprender a dirigir потенциала ecosistemas, экосистем para salvar в ecosistemas. условиях Por ahora tenemos метана, territorios, tenemos en el Mar Negro, Черное Báltico море, Балтийском y море, otros, Азовском море и Охотском море. Они все очень уникальны. Каждый из también них, Mar de даже не только Japón по фотографии, но и y визуально. Допустим, вот Черное море даже по цвету en el отличается от Mar de Балтийского. Ojotsk. Tenemos Тоже. cuatro У них есть свои особенности и uh, свои возможности для развития 4 plazas карбоновых en ферм, 4 mares con способствующих las llamadas снижению granjas de углекислого газа. carbono que están desarrollándose en Rusia. И это мы говорим с вами про морских ¿Qué технологий. podemos hacer en granjas de carbono? Por ejemplo, Можем производить biocarbono, hacer de да, излишних вот эти водоросли, которые uh, встречаются с штормом на побережье, начинают там гнить, и можем их собирать и усваивать, и делать биоуголь. Вот наши коллеги из Сахалинского государственного университета de такие algas. исследования A провели. nuestros colegas de Достаточно первый результат по производству. Мы можем создавать, это вообще otra одна из universidad известных стартапов ya России, realizaron este создание, например, proyecto. карбоновых водорослевых ферм Y si hablamos de la в creación экосистемах Мирового океана, de las granjas de обеспечивающие водой carbono de algas, водорослями, которые
que absorben el dióxido de carbono, обычный газ, lo ну, transmiten en gas, естественно, después формируя и естественным ah, образом bajan a la profundidad, como ya acabamos de decir. попадают в почву и там Y секвестрируются. podemos ver en la И segunda очень imagen часто estas эти granjas de carbono. получается También otro proyecto, la создают creación de очень las эффективные granjas de carbono de algas con у них ah, автоматические платформы, которые управляются компьютерами, y и ellos они bajan съедают a la все orgánica que ya расположенные muere, вот в этих темных слоях, да, вот эти органические формы la baja este вниз. Еще orgánico en el один fondo. стартап — это Y AdCampo, también применяет tecnologías нанотехнологии especiales чтобы que сделать hacen питьевую воду el agua безопаснее. Они берут marina, морскую воду, здесь она обрабатывается специальным o sea, este процессом agua и выпускает es capaz свойства, de absorber más dióxido de carbono de la atmósfera. выводящих углекислого Pero, газа из атмосферы. Но опять же, здесь уже, к сожалению, не успеваем pero también hay обсудить все riesgos, вопросы, связанные с desgraciadamente, этим incluso en процессом. estos proyectos Есть, climáticos. Por безусловно, eso, si различные ustedes se с interesan каким-то a algún позитивным proyecto развитием очень ecológico, хорошо. hay Безусловно, que нужно recordar que el ecosistema no es una сохранять máquina que fue inventada por una persona, много que hay muchos сторон, detalles, ограничений, muchas связанных particularidades de cada с ecosistema, e incluso здесь pueden llevar riesgos. большой экологический вред. Y quisiera terminar mi conferencia. Закончить, так сказать, Me gustó muchísimo, muchísimo esta вот imagen этот вот del Instituto глобальный Oceanográfico. El океанографический héroe climático, vamos a llamar al océano el héroe герой. climático, Назовем океан климатическим es героем. una bomba de carbono Все мы muy заслуживаем его importante защиты, y рисков, которые он несет. tenemos que recordar todos los riesgos. В этом году у вас есть El возможность 8 de junio es el Día Всемирный день, Mundial del Всемирный Océano день океанов. y И la última semana de septiembre. нас скоро ожидает. В каждой стране это свой день. En España hay que Сейчас verificar qué día exactamente, pero en la última semana de septiembre. День моря. Es el Día Mundial del Mar. Но хочется, конечно, вспоминать об этом чаще. И Y я думаю, на самом деле, что yo sé que la comunidad de los que están involucrando su vida al océano, por ejemplo, en Rusia hay muchos científicos, estudiantes que de verdad hacen mucho para el océano, que adoran el océano. Конечно, в этом кризисе мы Y espero обсуждаем que en el mundo también. лекции для студентов. Les agradezco muchísimo por su atención, por su Я благодарю interés, вас за внимание, que es el problema muy importante. Espero que todo haya sido entendido para ustedes. какая все-таки роль Мирового океана. Aquí tienen mi correo electrónico. De verdad me alegro mucho de responder todas sus preguntas.